В Немышлянское отделение полиции поступило сообщение о том, что на одном из предприятий совершено нападение на гражданку 36 лет, которая получила огнестрельное ранение. На место происшествия выехала следственная оперативная группа, выехали оперативные сотрудники подразделения. Были установлены обстоятельства произошедшего и по горячим следам было установлено и описание лица, вероятно, всего, которое совершило данное преступление. Впоследствии введен был план Сирена по горячим следам, сотрудниками криминальной поли... управления криминальной полиции, сотрудниками криминальной полиции Немышлянского отделения. Данное лицо было задержано. Им оказался мужчина 40 лет ранее знакомый с потерпевшей, у которого были отношения, но ввиду отсутствия взаимности мужчина пришел к на предприятие и с обреза охотничьего ружья выстрелил в потерпевшую. В результате ранения потерпевшая скончалась. Мужчина был задержан сотрудниками управления криминальной полиции совместно с, э, с сотрудниками криминальной полиции Немишлянского отделения при нем находился и был впоследствии изъят обрез охотничьего оружия и около 20 охотничьих патронов к нему по данному факту следственным отделением возбуждено уголовное производство по статье 115 части 1 санкция статьи предусматривает до 15 лет лишения свободы